Сегодня я спала 2 часа, и давайте вместе проведем утро и приведем меня в порядок. Первым делом, конечно, иду в душ и мою голову, чтобы хоть как-то взбодриться и почувствовать себя человеком. У нас сегодня в соседнюю квартиру всю ночь до 6 утра кто-то просто ломился. Стучали в дверь почти без перерывов, и спать было просто нереально. Поэтому проснулась я очень злая и помятая. Но мы попробуем это исправить, и я отправляюсь на кухню, чтобы там прибраться. Включаю лампу для настроения и перемываю посуду с вечера. Варю себе любимый кофе, загадочно пью его на балконе и иду краситься и собираться. Вам желаю отличного дня и спокойных ночей без стуков.